Произошло удивительное. То, чего, то, во что не верило абсолютное большинство как бы, либерально настроенного населения, то есть карька поднята. Стас сказал, что это было вчера. Это было позавчера. Время сместилось. На улицу вышло порядка 50 тысяч человек, по моим ощущениям. И именно в этот момент, в этот день наши главные руководители, собственно говоря, Области и города, это дом они исчезли из города. Видимо, осознав, что действительно народ встал. Mm -hmm. Но э, как бы вместо того, чтобы заниматься реальными делами, они начали заниматься сносом памятника Ленина, что, в общем-то, э, и на самом деле разделило общество в какой-то степени. Как осознав э, возможность поддержки тем возвращается э, в Харьков. И снова начинаются непонятные вещи, потому что, видимо, откуда это пошли снова деньги, или что-то еще, я, могу рассказывать только о своих ощущениях. То есть, и так они выглядят. и выглядят. соответственно, снова есть большие блокады, в частности, печатные ямки, которые снова есть люди, которые высказывают на камеру позицию несовместимую с разумом и так далее. Хотя я четко и ясно уверен, что есть люди, которые идеологически не хотят с на колени, есть люди, которые идеологически не поддерживают украинскую революцию сегодняшних дней. И, и как бы и самая главная задача, на самом деле, с моей точки зрения, современной украинской оппозиции, современной украинской власти, сегодняшний, власть, власти сегодняшнего, это донести до Востока либеральную ценность как таковую, то есть ценность возможности э, для каждого высказывать свое мнение, ценность безопасности этого процесса. Потому что то, что творилось в последние годы, ну, наверное, вам Алла Алатания рассказывал, что такое хайковская журналистика последних лет, вы их очень знакомы о том, как выглядит медиапространство, о том, каким образом оно формируется, о том, каким образом в нем происходят все или иные события на сегодняшний день. Вот, собственно говоря, это то, что происходит. В э, Харьков сейчас, по факту, в областной национальной администрации находится... Одна э... хвилина, звездки заява про уряд, на что вы посылаете? Они не ну, хотят так. туда пускать Толстина. Э, возле памятника Ленина организовываются люди, как сочувствующие mm -hmm. памятника Ленина, так и сочувствующие Ало, алло. Не слухаю. Дякую, дякую. Дякую. Я хотів запитати, а як ваші друзі, ваші колеги, знайомі, сусіди, врешті-решт, поставились до цього політичного кульбіту імені Добкіна і Кернеса? я... К сожалению, не могу с соседями, хотя я понимаю, что абсолютно кто mm -hmm. из них действительно поддерживал uh, на выборах mm -hmm. Виктора Шодоровича Януковича, партию э, регионов, соответственно, Геннадия Дашевича. Mm -hmm. это, э, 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 это про соседей. Mm -hmm. Но я в моем окружении таких людей, в окружении Разуми. моего окружения, э, <свят> такие, там, Как так сложилось, что я просто не знаю. Я не знаю, что, как они именно реагируют. Я зрозумів, дуже дякую, у нас